Заменять ли радиаторы от застройщика? В наших проектах мы практически всегда заменяем радиаторы на дизайнерские. Это КЗТО, серия А25. Трубчатые радиаторы, в данном случае белого цвета. Помимо визуального преимущества и того, что эти радиаторы потрясающе смотрятся в интерьере, они имеют функциональное преимущество, в них не накапливается пыль, как в обычных радиаторах, у них нет отверстий сверху. Здесь вот, например, располагается вертикальный радиатор, здесь уже диаметр трубы 40 миллиметров. Такие радиаторы можно покрасить в любой цвет, подобрать к цвету стены, выбрать черный, белый или даже любой яркий вариант.